жизнь прекрасна без всяких суррогатов, без всяких э, э, ништяков, которые просто улучшают жизнь, просто они дают э, в жизни, понимаешь, краски. Вот э, жизнь прекрасна без них, брат мой. Без их существования она чиста. Когда ты просто не представляешь, как чист, ну вот ты чист, да, вот э, ты э, уверенный в себе ты нормальный, ты адекватный становишься. У тебя ты независимый ни от чего, братишка. Ты становишься вот независимым ни от чего. Ты работаешь над собой, над своими целями, и все у тебя в жизни прекрасно идет. Понимаешь, брат? То есть ты так ну, работаешь, чтобы чего-то в этой жизни поиметь, когда ты чистый, когда ты э, здоровый, когда ты все, у тебя голова просто по-другому работает. Просто. У тебя голова так работает по-другому, что ты просто не представляешь. Вот ты, если ты будешь копить силы, экономить э, все, ты будешь просто э, на успех их, понимаешь? Эти силы, эту энергию, ты будешь всю на успех просто полностью вот полностью все на успех, чтобы ты стал успешен, чтобы у тебя все было прекрасно в жизни и, и, так, и так и есть, так и оно есть, то есть и так и будет, то есть переведи свой фокус, переведи свой фокус, то есть на успех, то есть чтобы у тебя все было прекрасно в жизни и все будет ровно, все будет четко. Просто потому что, если ты не будешь вот э, жить просто, ну смотри, вот человек да приходит и он знает, что нужно ему употребить что-то, что нужно там еще ему что-то сделать, он это знает, знаешь? Сделать так, чтобы ты не знал, чтобы ты не был привязан ни к чему. Вот сделай это и ты изменишь себя полностью ты уже не сможешь э, там приходить сработки и все ты будешь там ждать что э, ты просто где-то понимаешь вот как будто чего-то должен вот как будто ты чего-то должен ты уже не будешь это делать ты не будешь потому что э, ты работаешь ты развиваешься над собой ты работаешь понимаешь то есть это так, ты уже не сможешь быть, вот, э, в жить в каком-то суррогатной реальности, которая ну, богатым, э, успешным людям она не нужна. Вот нужна суррогатная реальность только бедным людям, которые уходят там, от депрессии, не хотят столкнуться с реальным миром, вот, не хотят осознать эту боль. Понимаешь? вот эту боль вот они не хотят они уходят но они от реальности они не уйдут никогда никогда они не уйдут от реальности они будут жить и будут существовать здесь то есть здесь их вселенная вот будет опускать понимаешь вот если они уходят вселенная видит так этот э, уходит человек так его нужно опустить припустить все и ему пойми вот как же тебе объяснить так смотри вот есть да есть человек который не уходит от реальности который просто идет к своим целям идет к своему занятию то есть а есть человек который просто уходит ну я вообще считаю что уход от реальности это даже сигареты то есть ну полностью то есть он не хочет с этим миром быть он не хочет полностью принять реальность какая она есть и смотри то есть что что делается обратишь что делается ты берешь убегаешь полностью от реальности ты полностью убегаешь от реальности и хорошего вообще то есть ничего не будет и не должно быть хорошего. То есть ты просто берешь, ты просто берешь и уходишь от реальности. Вот это как, ну как, почему наркоманы там уходят и так дальше, там, понимаешь, вот они почему употребляют? Потому что они, они не хотят жить здесь. Вот когда они уп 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 уперлись, блядь. То есть, когда они укололись чем-то, понимаешь? И гормоны тупо просто на максимум, они, гормональную систему полностью на максимум. И ничего хорошего не будет и не должно быть, браташек. Потому что это не так работает. Это не так. Если ты уходишь от реальности, все, Вселенная видит. Она тебе ничего не даст в жизни. Она только заберет и отдаст все слабым. Ой, сильным. Извините, немного уже заработался, сука, за целый день уже заебался немного. Но дальше работаем, потому что нет выбора у нас. Нужно работать, достигать всего, и все у нас будет прекрасно. Так что вы поняли, да? То есть... Вот если у тебя реальность суррогатная просто, ты не в реальности живешь, там играешь в игры, кам-компьютер, комп, там пиво пьешь, дрочишь, писюн, там, еще что-то. Ты в этой жизни ничего не добьешься, брати, братишка мой. В этой жизни ты ничего не добьешься, ты ничего не поимеешь хорошего. Понимаешь? То есть это так как ты, как ты можешь что-то в этом мире пойметь, если ты просто уходишь от реальности? Это так невозможно. Успех приходит, когда ты принял полную ответственность за свою жизнь и полное принятие реальности. Полное. Вот, понимаешь, вот полное принятие реальности. То есть, если я, да, например, там буду там что-то пить сейчас, там курить, там еще, у меня видео не будет выходить, у меня дела просто станут на место, потому что мои дела нуждаются в трезвости, понимаешь, вот я выбрал такой специальный путь, чтобы быть постоянно трезвым, если я буду там, э, если я буду там пьяным, ну, э, уходить полностью от реальности, все, мои дела не будут идти, только э, ничего, понимаешь, хорошего не будет, только я разорюсь нахуй и умру завтра. Понимаешь? То есть так, вот, например, сегодня, да, у меня я отдал... Вы просто не представляете, что сегодня было. Вот я отдал все деньги малоимущим, то есть все, то есть что у меня есть, там где-то оставалось на еду 120 баксов, я просто отдал, ну так я не одному не отдал одному потому что он может ее въебать никуда потому что ну бедным людям давать э, только или еду или такие деньги которые просто что-то они не смогли где-то там впихнуть купить какой то залупы понимаете ну бедный человек думает по бедному он всегда будет думать по бедному вот запомни это что что ты ему сколько не дашь он въебет их понял вот даже триллион ты ему дашь денег, он их въебет. Потому что он бедный, он не знает, как и вообще простому даже человеку даст каких-то денег, что он не заработал, он их въебет, потому что это не его. То есть, это не его. Он это не заработал. Понимаешь? И вот смотри. То есть, ты понял, как оно работает? То есть, вот, я подхожу, я, наверное, где-то сегодня 10 людям помог. Вот. 10 людям. Бродиш. 10 людям, то есть, я помог. То есть, и, и, прикинь, какая ситуация. Вот я ну, иду, раздаю деньги, все, у меня нету денег. Я захожу на счет, и у меня 1200 баксов на счету. Присут. Ну, какая-то тема там, есть, я занимаюсь. Там ну, проектами своими, темами. И 1200 баксов. Щелчок. Вижу, не себе. Понимаешь, 10 не дал Но я отдал 120 баксов, я отдал просто, ну, в, в, я помог людям. То есть я 10 людям купил еды, дал денег. Вот вижу адекватный, дедушка стоит. Даю, даю, даю еды, то есть Даю все, чтобы ну, помогать людям бедным, несчастным, потому что они нуждаются. Кто им может помочь? Скажи мне, как, сука, сейчас э, дегроиды всякие, как, как, какие-то наркоманы, то, не, то алкаши, то наркоманы. Людей нормальных нету, чтобы, понимаешь, вот бабушка там получает пенсию мизерную, ну что она может купить? Помоги, помоги, помогайте людям. И у вас будут деньги, у вас будет все. Вот я, да, например, вот простое, да, отдал 100, 120 баксов отдал, я не хочу повыебываться никогда. Я ничего, никогда э, хорош. Ну, я только желаю вам успеха и так дальше. но просто, чтобы вы поняли, то есть, подавайте. Если вы что-то получили, заполучили, вот сегодня отдал, да, 120 баксов, завтра отдам 1200 баксов и мне завтра придет 10 тысяч, понимаешь? Да, и 12 тысяч. Ну, это так работает. То есть... И я не, никогда не плакался за деньгами. Мне похуй, честно. Вот я вот ношу себя, все, мне нравится, я работаю. Но надо быть трезвым постоянно, не уходить от реальности, ничего. Вот я выбрал такой путь, что если ты уйдешь хоть раз из, ре... Из реальности, то есть, от реальности все, у тебя ничего в жизни не получится. У, у тебя ничего в жизни ты не достигнешь. И так дальше. Ты понял? То есть я полностью принял ответственность за свою жизнь. Полностью э, принял э, свою жизнь в свои руки. Все, То есть мной невозможно командовать, но если я проебусь, все, мною будут командовать. Потому что у меня тестостерон упадет до нуля, у меня ничего хорошего не будет, и все, братишка. Понимаешь? И все. Это так, это стальная база, брат. Я, ничего, все нормально, так что нужно... Нужно отдавать деньги и не уходить от реальности. Не уходите, мои дорогие, от реальности потому что кто-то будет уходить от реальности а кто-то будет жить и добивать добывать все в этой жизни то есть все он кто не уходит от реальности запомни у него все есть у него все дела хорошо растут он растет как личность так что не уходи не уходи от реальности ничего тебе не надо так что нужно работать только упорный труд над собой, не сдаваться и трансформировать свои мысли на успех. Только так. Вот как ты думаешь, так и будет твоя жизнь. Вот сегодня думал, да, вот тебе мой мозг такой он наебщик. Вот. Мозг такая мразь, что это последняя сука. Просто. Вот смотри, сегодня, да, вот пример вот. У меня такое, выстрел в голову там, закажи какой-то Макдональдс. Обожрись, блять. И тебе станет там хорошо, тебе станет хорошо, там, приятно, там, еще что-то, там. Я, ну, я не заказывал, Но ну, прикиньте, ну, что, как он, как он манипулирует, как он наебывает, представляете? То есть, как он людьми, то есть, мозг, древнее существо, да, и он охуевший сейчас, что можно там заказать по кнопке, э, там, э, Макдональдс, там, он, э, там, подрачить зайти, понимаешь, то есть он вообще сейчас охуевает, он не может никак привыкнуть. И через то такие скачки, понимаешь, дофамина, падает дофамин, ну, гормональная система, психическая система полностью скачет, понимаешь? Потому что он в этом мире не прижился. Он древний, понимаешь? Ему надо, ему надо в рыбу ловить. Понимаешь? И охотиться. Вот вот на что мозг способен. Вот. Но не в телефоне лежать, там дрочить писюнец и ничего не делать. И уходить полностью от реальности. Понимаешь? Вот, вот эта сила, когда ты полностью э, уходишь в лес, чтобы мозг думал, что ты не вне безопасности, чтобы он тебе давал энергию, силы работать. Вот тогда... Будет успех, когда страшно тебе, когда тебе холодно. Шокируй постоянно мозг, братишка. И будет тебе успех. Шокируй его. Постоянно быть в комфорте только лохи будут и смогут. Вот там в комфорте, там быть, там жить в комфорте и ничего не иметь. Это неделька немного тяжеловатая была, но мы справились, мы сегодня воскресенье, мы вывезли этот день, да, он был немного тяжел, он был немного зол, но мы все прекрасно вывезли и идем только вперед, идем только вперед, дорогие друзья, и ни шагу назад, так что, братья мои, работаем дальше, всех благ вам!